Ты представляешь? Умер на Пасху. На Пасху. Ну да. Прямо на Пасху, в самый этот день. И пошел прямо к Богу. Прямо к Богу? А как ты думаешь? Конечно, к Богу, а куда же еще? Господь его забрал к себе именно в свой праздник. Сам к нему пришел туда, под лестницу, где он лежал. Лежал голодный, больной, никому не нужный. Один-одинешенек. Христос прямо туда пришел, обнял его и заплакал. А потом говорит: Никола, Никола мой, это я, твой Бог. Не говори ничего, я знаю все. Я видел, как ты страдал, сколько ты страдал. Люди думают, ты глупый, непонятный для них. Просто ты другой, Никола. Не хороший, не плохой, просто другой. Ты не родился, чтобы смотреть на землю. Ты смотрел вверх. А они думали, что ты гордый. Задрал голову. То гордый, то глупый. Все время непонятный. Люди то любили твою наивность, то она их раздражала. Неважно. Главное, ты их любил. Добрый ты, Никола. Даже сейчас умираешь под лестницей от голода и болезни. И не сердишься ни на кого. Всех любишь. Тяжело это. Любовь все время крест. Вот как у меня, у вашего Бога. Чем больше я вас люблю, тем тяжелее крест. Это закон любви. Тяжело это, и в то же время легко. Бремя мое легко есть. Легко тебе умирать, камня нет на сердце. Стучит оно свои последние стуки свободно, не сдавленно. Сейчас уже вылетит, Никола, эта птичка из клети своей и полетит свободно в мои чертоги. Маленькая, свободная, легкая птичка, твоя душа. Не жалеешь, Никола, о жизни своей? Нет? Нет. Это свойство благородной души быть всем довольной. Не поняли люди тебя, сынок, но я тебя знаю, от моих ты. Ну, пойдем домой уже. Здесь ты был в гостях, не от земных ты. Улыбнись теперь. Умирать нужно, улыбаясь. Обязательно улыбаясь. Смотри вверх. В горнее, сынок. Ободрись. Все только начинается, все самое доброе. Ну, Никола, пойдем уже. Прямо вот так и сказал сам Христос. Прямо вот так все и было. А как ты думаешь? Вот как. А ты не врешь? Ты что, с ума сошел? Как я могу тебе врать? Я же грузин. Для грузина обман – это большое бесчестие. Клянусь, все так и было. Это же пиросмани, пустая твоя голова. Слышишь? Никола Пиросмани. Он очень большой художник был, но это не главное. Никола был настоящий грузин,
Он совсем не жил головой, он жил сердцем. Так все грузины должны жить. Там наше грузинство в большом, глубоком сердце, а голова совсем маленькая. Большое сердце и маленькая голова, только чтобы сванку носить. Бог в сердце живет, а в голове живут сомнения. Потому Христос нас и любит за большое сердце. Хорошо ему в нашем сердце, в грузинском. Да я не спорю, просто подумал. А ты не думай. Живи сердцем, как Никола жил. Не думай. Бог его прямо на Пасху ведь забрал. Вот умудрись ты. Что? Вот так-то вот. Это же пиросмания. Друзья мои, давайте построим дом в центре Тбилиси, накроем большой стол, поставим самовар, будем собираться все вместе и говорить об искусстве. Никола, давай говорить о Боге, а потом обо всем другом. Конечно, друг мой. За каждым грузинским столом первый тост посвящают Богу, и никак иначе. Ибо все благое мы получаем от Него. Каждому из нас есть о чем благодарить Создателя. Никола, а о чем ты благодарил Христа своей скорбной, непростой жизни? Это теперь, после твоей смерти, все восхваляют тебя и твое наивное искусство. Картины, которые ты писал за гроши, теперь продают за миллионы. Но ты ведь все это не увидел, не попользовался. Все прошло сквозь твои пальцы. Неудачник ты, Никола. И, дорогой, почему ты так говоришь? Как нехорошо ты говоришь, не мудро, не по-грузински. Почему ты говоришь обо мне в прошедшем времени? Почему был,
Я есть. Зачем говоришь сквозь пальцы? У меня теперь крылья, 2 больших белых крыла. Вот сейчас как взмахну ими, как подымусь над Казбеком. Ты видел когда-нибудь Казбек с высоты орла? Бедный ты человек. Все время смотришь снизу, думаешь по-земному, очень узко, как в щелочку смотришь. Ты думаешь, Бог мало мне дал? Он дал мне то, что я способен был взять. Бери, говорит Николай, что хочешь, что по твоей душе. Хочешь, на железной дороге работай. Хочешь, открой магазин, торгуй молоком, сыром. Хочешь, женись. Нет, Господи мой, это не мое. Может, рисовать хочешь, Николай? Тогда рисуй. Но что бы ты ни делал, сын мой, на земле этой, будь человеком хорошим. Что значит хорошим, Господи? Все думают, что хорошие, и все по-разному. Живи для вечности, сынок. Будешь как орел, который летает над суетой земной. Не будь слишком земным, глиной станешь. Что хочешь делать, делай по совести. Помни только, временно все здесь. Ни в чем утешения совершенного не найдешь. Маялся я очень. Искал себя, пока эти слова Бога не услышал. Временно все. Живи, Никола, для вечности. И вдруг изменилось все вокруг. И люди, и обстоятельства, нищета, и даже место это под лестницей, где умирал я. Первый тост в Грузии за Бога пьют. Потому что не в меру Он нам дает, всегда с избытком. Да не всегда берем мы. Или, взяв, расплескаем. А Он, будто и не случилось ничего, всегда в одну сторону смотрит, в нашу. Потому что Бог, потому что Отец. Слава Тебе, Господи, за все. Благодарность – это же не вежливость просто. Это радость. Благодарный человек всегда в радости. За Бога первый тост. Ну, выпьемте давайте.
Ваше Святейшество, Отец, очень я вас уважаю. Хочу сделать услугу любую, от души, от всей, искренно, сердечно. Спаси Бог тебя, сынок. Благодарю. А знаешь, что сделай? Когда на автомобиле будешь ехать, встанешь на перекрестке, и рядом с тобой бок в бок встанет машина другая. Улыбнись водителю той машины, по-доброму, от всего сердца. Там брат твой сидит, грузин тоже, христианин тоже, мой сын тоже, как и ты. Любите друг друга, дети мои. Ничем Грузию не спасем, как только любовью Христовой. Все мы дети Божьи, все одного Отца. За что нам Бог его такого дал? Отец народа, как древние ветхозаветные патриархи, голову на бок склонит, думает о Боге, о Грузии, о народе нашем, за всех переживает. Переживания эти, как груз великий, клонят голову его седую. Господи, держи его, укрепи для нас еще и еще. С вами будет, пока слушаете его. А как перестанете, так и не нужен станет. Тогда ко мне пойдет. А вы в сиротстве вспомните. Удивительный он человек. Ты видел когда-нибудь его в гневе? В каком гневе? Он не умеет. Его гнев – это слезы за нас. Вот некоторые грузины и пользуются его добротой, а он то улыбается, то плачет, но не сердится, потому что не умеет. Вот, кажется, все умеет, и иконы писать, и музыку, и книги, мудрость в нем великая, а сердиться не умеет, как ребенок, ей-богу. Сердиться каждый дурак может, тут ума не надо. А любить всех – это от Бога. Да. Второй тост за патриарха нашего будем пить. Дай Бог ему здоровья и лет долгих грузинских. Цените, люди его, не только слушайте, слышьте. Слышьте и исполняйте, и благо нам будет. За патриарха, за Илью. Много и ему лет.
Когда едешь из Тбилиси в Западную Грузию, там на середине дороги рынок есть. Продают глиняные изделия, кувшины для вина, посуду. Так вот там недалеко нужно немножко в сторону свернуть, а потом чуть в горы. Карьер, где пилят белый камень. Знаешь? Вот там недалеко деревня, чуть выше. Мало там совсем народу осталось, старики да старухи, молодых почти и нет. Есть один грузин красивый, не старый еще, лет 60 ему, Мераб. Всем помогает, за всем следит. Очень хороший человек. Принимали они нас всей деревни, угощали. Мераб был тамадой. Один тост добрей другого. Мудрые, глубокие. Напитали нас они не только пищей и вином, сколько любовью грузинской, христианской. Наутро пошел он нас провожать за деревню. На склоне горы показал деревце ореха небольшое, им посаженное. Заботливо обложил орех ветками сухими, чтобы пока не набрался сил, не укоренился, никакое животное не сломало его. Сели мы с ним у ореха. Посмотрел Мераб на деревце молодое, на небо, где орел летал, и говорит: вот, деревце я посадил, примется, укрепится, раскинет ветви. Не будет меня, сын мой сядет под ним, отца вспомнит. Сына не будет, внук будет. Придет, сядет, нас вспомнит. Как привычно грузин говорит о смерти. Как красиво, без брезгливости и отвращения. Всему свое время. Понимать нужно и принимать. Слышал я здесь историю. Во время застолья грузинского молодой человек пожелал старцу почтенному: «Дедушка Вахо, я желаю вам дожить до 100 лет». На что улыбнулся старый Вахо и сказал: «По твоему тосту я должен был умереть 10 лет назад. Мне 110 лет, сынок. Вот что я тебе скажу, дорогой. Сколько ни желай, а смерть все равно придет. Хоть в 110, хоть в 120, а не миновать ее. Не важно, сколько ты проживешь, важно, как ты жить будешь и каким тебя словом вспомнят. Дай Бог, чтобы добрым. Доброе слово за усопшего, что молитва к Богу за упокой души его. Когда я был маленьким, помню, отец мой с друзьями собирались за стол вина выпить. Говорили, бывало: «Это чье вино вы на стол ставите?» Такого вот. Что? Уберите. Он человек нехороший, его вино пить не будем. Ты понимаешь? Даже вино несет отпечаток того человека, который его сделал. Будь честным. Благородным память такая, от тебе вечность пойдет к Богу прямо. В Грузии, как похоронят человека, накрывают большой стол. Приходят все к родственникам, поднимают вино за усопшего. Говорят слова хорошие, вспоминают дела его. Хорошо, когда есть что вспомнить доброго.
Когда много людей придет, не помолчать только сочувственно, а будет им что сказать о человеке том, которого к Богу провожают. Видел я в этом году человека из деревни той, где белый камень добывают. Увидишь, говорю, Мираба, передай от меня поклон ему и уважение. Часто вспоминаю его. Очень грузин он красивый, не только внешне, душа его благородная, богатая Богом. Так ведь нет его, Мираба-то, год как уже. Онкологией заболел, месяца 4 страдал и к Богу ушел. К Богу. А как ты думаешь? Хороший он был человек, золотой. К Богу. Куда же еще? Не будет меня. Сын мой сядет под орехом этим, отца вспомнит. Сына не будет, внук будет. Выпьем, грузины, за усопших, царство им небесное. В Зугдиде, в Западной Грузии, есть православная гимназия. Там всем заведует директор Манана. У нее внутри в сердце электростанция, поэтому она все время светится. Она, наверное, даже спит с улыбкой. Пригласила Манана нас как-то в гости в школу свою к деткам грузинским. В праздничном зале на сцене школьники пели для нас, плясали, читали стихи. Очень им хотелось нас порадовать и учителей не подвести. После концерта Манана попросила меня сказать несколько слов добрых ребятам. Я встал, а слов нет. Только слезы в горле от умиления этими детьми. Не зная, что сказать, спросил только: «Можно я вас всех обниму и поцелую?» Выстроилась длинная очередь и пошла в мою сторону. Всех обнимаю, к груди прижимаю. 5 минут, 10,
учителя пошли, опять ученики. Я думаю, почему не кончаются? А они по второму кругу идут, как в первый раз. Грузинские дети очень ласковые и доверчивые, потому что родители их очень любят и ласкают. Поэтому они слушаются не из страха наказания, а из любви к родителям своим. Когда я всех поцеловал, Манана сказала мне на ухо: «Я так делаю каждое утро». Вот так Манана, педагог от Бога. Что главное в учителе? Любовь к детям. Все остальное приложится. Николай, а у тебя ведь не было детей своих? Как не было? Почему говоришь так? Все дети в Тбилиси мои были, всех любил их, ласкал. Знаешь, сколько я им сахара раздал? У меня всегда в кармане был на этот случай. Они меня больше любили, чем взрослые, и понимали больше. Нет, неправильно говорю. Дети не понимают. У них не так это происходит. Они принимают сердцем, без рассуждений. Любят просто, наивно. Не будете как дети, не войдете в Царствие Небесное. Никола, да ты и сам, как большой ребенок. Лицо у тебя наивное. Ну и что наивное? Обычное лицо. Мы все рождаемся с детским лицом, а потом на нем жизнь оттенки пишет. Где светлые, где темные. Разные. Вот я и говорю, вырос ты, Никола, под 2 метра. Усы огромные, пушистые, а глаза детские. Ну что ты пристал? Обычные у меня глаза, как у всех. Видишь брови, ресницы. Ладно, ладно, не сердись, как ребенок, ей-богу. Давайте выпьем за детей наших, чтобы росли они и лучше нас становились. На радость Богу и нам утешением в старости. За детей наших. Хочешь, я тебе анекдот расскажу. Слушай. Идут 2 грузина с охоты. Встречный человек спрашивает: «Откуда вы, люди?» С охоты отвечают. «Кого убили?» Медведя, говорят, убили. Гризли? Нет, сразу убили. Слушай, а почему они говорят гризли? У нас такие не водятся. Ты сейчас вот что сказал. Пустая твоя голова. Это же анекдот, понимаешь ты или нет? Конечно, понимаю.
Я что, глупый, по-твоему? Просто говорю, гризли у нас не водится. А я, по-твоему, дурак, что ли? Вайме, ты вот это все серьезно сейчас говоришь? Тогда я пошел. Слушай, куда ты, друг? Пошутил я. Ты что, шуток не понимаешь? Если грузин смеется над кем-то, значит, он смеется над собой. Так в Грузии говорят. Мы смеемся, когда смешно, а не когда принято. Смеяться тоже нужно от сердца, а не от разума. Грузину много чем есть гордиться. У нас уникальная страна, самобытная, история, культура, православие наше грузинское, народ – все драгоценность. Если бы у нас не было разума христианского, который зовется смиренно-мудрием, были бы мы глупым народом, великим, но глупым. Пошутить над самим собой – это свойство благородной души, и не зазнаваться при своем величии. Такими наши правители были грузинские. Величие и простоту сочетали в своем сердце. Знаешь, недалеко от Кутаиси монастырь древний Геладский. Святой царь наш грузинский его построил, Давид строитель. Своими руками огромный камень принес, заложил в угол церкви главной монастырской. Много церквей и монастырей при нем построили, других дел великих много сотворил. Кажется, загордиться можно, как Наполеон, император французский, который велел дверь в усыпальницу свою сделать очень низкую, чтобы каждый входящий кланялся его праху. Мудро до безумия. А Давид, наш царь, распорядился похоронить себя по-другому. На южном входе в монастырь Геладский, проходя врата монастырские, невольно переступаешь плиту огромную могильную, прямо под ногами поперек входа. Под плитой этой царь наш лежит, Давид строитель. А на плите той могильной написано: «Хочу, чтобы каждый, входящий в монастырь сей, прошел сквозь мое сердце». Вот каково, а? Скажи. Это тебе не Наполеон, который, сколь великим не был, а благородным не стал. Величие без благородства – карикатура, насмешка. В Грузии в первую очередь благородство души ценится. Знаешь, я думаю, это от Бога. От того, что народ наш христианский издревле. Христос нас делает благородными и незаносчивыми. Со всеми дружим, всех уважаем. И еще одна черта есть в народе нашем грузинском. Если, говорят, встретишь человека наивного, значит, он грузин. Может быть, для кого-то наивность глупостью кажется, а для нас это простота евангельская, без которой Христос сказал: «В Царствие Небесное не берут». Не будете как дети, не войдете в Царство Небесное. Как дети глупые, что ли? Нет. Что ты говоришь? Простые, значит, незлобивые, открытые, бескорыстные. Почему у нас столько правителей святых в истории? Как царь Давид, как царь Тамара.
потому что не загордились они в своем величии, а сохранили благородство, простоту и Богу покорность. Это дорогого стоит. Давайте выпьем этот тост за них, за правителей наших, за Тамару, за Давида, за всех. Никола, скажи, а почему ты людям непонятный был? А я почем знаю? Я ведь не роль играл. Был, как был, ничего не выдумывал. Откуда я знаю? Понятный, непонятный. Что значит непонятный? Плохой, что ли? Да нет, не плохой. Скорее одинокий. Какой одинокий? Люди не всегда на меня смотрели. Так я на них смотрел, любовался. Это гордому нужно, чтобы на него смотрели. А добрый человек сам любит, сам по себе, без взаимности. Понимаешь? Ну, Никола, опять ты непонятный. Знаешь что? А ты не пытайся понять, отпусти. Прими просто по сердцу, и все легко станет сразу. Любовь не терпит замороченности, она ее душит, убивает. Любви свобода нужна, простор. А голова ее все время пытается в клетку разума запихнуть. Она умрет там, понимаешь? А? Ну а вообще, всегда так было, во все времена. Кто-то кого-то не понимал. Уж если Христа не поняли. Вон оно как. Слышишь? Я вот в 1913 году умер. Сейчас уже за 2000 давно перевалило. А все так же. Теперь меня вдруг все поняли, такого далекого. А рядом кто? Не понимают. У нас в Тбилиси вот совсем недавно святой человек жил, монах Гавриил. Много ли его понимали? Да почти и никто. Гавриил? Так ведь он вел себя как? Как сумасшедший, ходил пьяный, кричал что-то, народ смущал. Пьяный, говоришь? Вот как. Пьяный. Ну надо же. А что он делал, когда пьяный был? Народу о Христе говорил, чтобы любили друг друга, не ссорились, в храм ходили. Да что ты говоришь?
Я тоже хочу быть пьяным или сумасшедшим, как он. Я обязательно добрым. А мы трезвые и умные, да только злые. Я вот часто смотрю на собак бродячих и думаю, собаки самые лучшие люди. А люди бывают такие собаки. Когда человек кричит, когда больно ему. У этого монаха Гавриила очень сердце болело за грехи грузин. Вот он и кричал. Ему бы фонарь, как Диогену, философу греческому, в руки, который бегал днем по городу и кричал: «Ищу человека». Вокруг народа на улицах, а он человека ищет. Трудно быть пророком, когда глаза твои видят остро. Легче ничего не видеть, ни о чем душа не болит, ничему не сочувствует. Почему он вел себя так, монах этот, Гавриил? Откуда мы можем знать? Но то, что добрый он был и Бога любил, куда это деть? Вот как. Жил непонятный, одинокий, ненужный почти никому. А как помер, люди очнулись, как пелена с глаз. Гавриил ты наш святой был. Вот пришли всем городом Мсхету в монастырь Самтавра. Вынули его из могилы, на руки подняли и понесли в Тбилиси в храм Святой Троицы. Патриарх, митрополиты, епископы, священники, руководители страны, ученые, академики – все пришли к нему, к юродивому. Каждому было за честь на руки его понести, а он не противился. Ругали – молчал, прославляют – молчит. Вот Гавриил наш. А как его можно было понять? Смотри всегда не на слова, а на результат. Говорить сейчас все умеют, все грамотные, а результата нет. Плохой результат, без любви. А Гавриил говорил не всегда понятно, да только в нем любовь была ко всем и к Богу. Вот смотри, и слов не надо. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Самая большая глупость – это гордость. Когда к сердцу Гавриила подступали мысли гордые, он надевал диадему на голову, выходил на улицу Тбилиси, и все говорили: ну и дурак. А ему это и надо было. Христиане смирением возвышаются. Вот тебе и дурак. Весь город вышел мощью его встречать. Честь какая. Давайте выпьем за то, чтобы народ наш грузинский мудрым был. А мудрость мы от Христа получаем. За народ наш, за церковь, за Христа.
Послушай, что я тебе расскажу. Однажды один епископ поехал на Святую гору Афон в Греции, там, где одни монахи живут. Ну и вот, гостит он в монастыре, молится, на службы ходит. В один день так получилось, обошелся с ним невежливо послушник из монастыря, в котором он остановился. Да так задела это епископа, обида его взяла. Почему послушник позволил себе обращение такое с архиереем? Целый день обиду носил епископ в себе, а ночью на службе подошел к духовнику монастыря на исповедь и стал жаловаться. «Конечно, — говорит он, — я как христианин понимаю, что нужно смириться, простить и забыть. Но все же должны быть правила приличия. Что же он себе позволяет?» Ну и вот так в сердцах говорил он духовнику, жаловался. А тот, духовник, смотрит как-то отрешенно, куда-то далеко, и вдруг, придя в себя, говорит епископу: «А знаете, владыка, вот здесь, где мы сейчас стоим, Божия Матерь проходила когда-то». У епископа все как рукой сняло. Перед величием этого момента все земное показалось такой суетой. «Ты почему мне про Грецию рассказываешь? Не пойму я». «Слушай, дорогой, Афон в Греции – это второй удел Божией Матери на земле, а первый – Грузия, Иверия древняя. Понимаешь? Первый. Так жребий Божией Матери пал на Грузию нашу, когда она с апостолами рассуждала, куда идти с проповедью Евангелия. Ты представляешь, честь какая стране нашей, и в то же время ответственность. Как свято мы должны жить, оправдывая звание первого удела Богородицы. Как должны относиться к родине нашей, Грузии, как к святой земле, по которой она каждый день проходит, благословляя народ наш Божий. Мы вышли с друзьями на широкую поляну, посреди которой стояла большая цветущая яблоня. Постояв в восхищении, я сказал: «Туда только босиком». Я пошутил, а мои спутники молча разулись и пошли босыми ногами по свежей траве к этому чуду Божьему. В Грузии, по земле Иверской, по которой ходила Богородица в первом своем уделе, хочется ходить раззутым и на цыпочках, в знак благоговения перед тайной ее жребия. Из сотен народов и множества земель она, Пресвятая, выбрала Грузию. Давайте встанем все. Последний тост в Грузии всегда пьют за Божию Матерь. Да, Пресвятая Богородица, помогай нам.
Никола, как же ты так умудрился умереть-то? Ну, прямо на Пасху. Ничего я не умудрялся. Бог меня забрал. Когда захотел, тогда и взял. А вообще знаешь, что я тебе скажу? Что такое Пасха? Ну вот скажи мне, сынок, как? Ты думаешь, что Бог в плену у календаря или у времени года? Бог, когда захочет, тогда и Пасха. А тебе, милый мой, нужно в Боге быть здесь уже, на земле. Обожением это называется. И вот, значит, когда в Боге ты будешь, то для тебя всегда Пасха будет. Знаешь русского святого Серафима Саровского? Слышал? Нет? Так вот он, когда живой был в XIX веке, так к нему, когда не приходи, хоть весной, хоть осенью, зимой, он все время «Христос воскресе» говорил. «Христос воскресе, радость моя». Вот тебе и Пасха. Хоть сейчас умирай. Только запомни, сынок, когда умираешь, улыбаться надо. Обязательно улыбаться. К Богу ведь идешь. Порадуй Его улыбкой своей, и Он тебе навстречу улыбнется. Но это я так для себя. А ты, друг мой, живи долго по-грузински. Аминь. Saplove bishina ta